Всем привет, ребята! С вами Денис Тендофер. Сегодня мы будем также играть в игру Метель. Давайте стартовать. Последняя глава. Адель. Говорят, что там если ходить, то маньяк может услышать. Так что будем... Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Не переезды, а пельмени. Так, погодите. Я чё, Алан? Ну это же конец Алана. Вернее... Ну, то есть, как он сбежал. Нет, ну она сама может выбраться. Поэтому нет, я лучше пойду. Ладно, шучу я. Ладно, Адель так Адель. Это и есть Адель. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Так, я очень надеюсь. Он такой заходит такой. И... Ага! Что-то здесь не так. Кто открыл шкаф? Он такой берет и открывает. Ну это если вдруг. Ну ты понял, да? Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Ну а я где-то потом прячусь. Попробуй за дверь. А я где? Блин, что? 11 секунд? А что так мало? Он идет сюда. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, аккуратно. Слышите, он не слышит, как я ползу. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Конечно, все на месте. Ну ты чё? Аккуратно. Нужно здесь искать ключ. Заперт на ключ. Сюда. Вот ключ. Отлично. Все, теперь здесь нужно свет выключать, подожди. Привет, Адель. Как дела? Осколок зеркала. Сейф какой-то, а ну-ка. Что? Вы видели? Я наугад попробовал. Это, наверное, для респиратора. Ну, что здесь у нас еще? Нифига. Не важно. А я уже все вернул. О, блин, шкафчик забыл закрыть. Все. Аккуратно. Вот же дрянь. Труба лопнула. Все, забрали ключ. У него ключ карты на шее. Здесь капкан. Здесь капкан. Только капкан здесь вообще. Давайте попробую пароль. 459, например. Сработало. Ключа.
А, вот от чего ключ. Здорово, Адель. Еще раз. Нифига здесь. Ой. Ну, конечно, ты будешь орать. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, ты реально что-то забыл. Ну, вроде все на месте. А, нет, ничего не забыл. Фух. Никого не наказали. Да нет, не наказали. Ну, давайте проверим. Вот реально Кукоморзе, который был в том сейфе. Ну, давайте проверим. Да, в натуре. Правильно, я мог сам догадаться. Что там случилось? Не важно. Скорее. Тихо, капкан. Фух. Все нормально. Быстрее. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Никого не было. Видимо, показалось. Мне это показалось, ну ты чё? Не слышу. Ага, самый рычаг. Ага. Ага. Камень включен, вкусно. Аккуратно. Всё, отлично. Успел все сделать. Теперь закрыть, отлично. Черт. Так, погоди-ка. Нет. Я забыл. Что-то Я здесь не забыл так. закрыть электрощиток. Кто трогал электрощиток? Блин. Я не виноват, что 11 секунд. Прости, Адель. Не вздумай больше играть со мной.
всего, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Надеюсь, она уверена во мне. А вы уверены во мне? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Отлично! Как же... Да посиди, короче. Додумай. Потом, пошли. Не ругайся. Давай вперед! Иди вперед! Есть! Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться другой жертве. Отлично! Мы спасли Адель! Все, ребята. Мы прошли все главы. Давайте на этом видео закончим. С вами был Денис Тендофер. Всем пока!